Всем привет! Сегодня в рубрике у меня будет замена амортизаторов и втулок стабилизаторов. В принципе, зашумели втулки, сразу же приобрел, нашел. Такой вот у них парт номер CTR. Что я сегодня буду еще делать? Буду я еще заниматься заменой амортизаторов. Я их починил, они пришли с ремонта, и стоимость 5000 рублей. Два амортизатора мне слили, получается, масло и закачали новое, а у другого, у передних двух, мне просто залили газ, да, заправили азотом. Азот вроде что-то такое. Итак, вот такой у меня набор. Пустили меня в гараж. Приобрел я также задние опоры, так как у меня стучат они. И все в интернете пишут о Лимфердер Отвага. Вот такие. В принципе, вот такую вот росточку мне мастер сразу и диаметр отверстия сделал, и само посадочное для кузова. Номер опоры вот такой. Оригинал ваговский идет. От Volkswagen стоимость одной было 2400 но потом сказали новый завоз, и цены поднялись до 3. Также взял стяжки, свой пневмо-гайковерт, не пневмо, а просто электрический гайковерт, набор инструментов и сами амортизаторы. Вот они у меня, серебристые, красивые. Свои я сниму, но, скорее всего, в дальнейшем я тоже уже их отремонтирую, если эти придут в негодность. Новые не стал покупать, так как слишком дорого и, как выяснилось, неоправданно. В целом, эти Мондо стоили 18 тысяч, и я не вижу смысла опять платить какие-то большие деньги. Но, думаю, дам шанс мастерам, так скажем, если их так можно будет назвать. Но это будет видно в процессе эксплуатации, так скажем. Ну что, для начала я приступаю, как уже сказал, к замене втулок стабилизатора, а потом уже перейду непосредственно к замене амортизаторов. Надеюсь, очень надеюсь, прям вообще как не знаю что они будут ходить, служить, и я уже начну кайфовать, получать удовольствие от автомобиля, от его прохождения неровности, потому что эти стойки просто на яму заезжаешь, они просто пробивают, туда улетает стойка из-за того, что пружина сильно давит. И поэтому грохот стоит такой, и какой-никакой держак, так скажем, на дороге хочется уже увидеть. Ну все. Итак, что мне удалось сделать за целый день? А это именно с 12, и время сейчас у нас 8. За 8 часов у меня получилось сломать переходник, развальцевать головку, сломать одну головку, еще одну головку развальцевать, завальцевать и открутить одну гайку. За целый день 8 часов. Представляете, товарищи? Это гайка подрамника, чтобы легче было откручивать стабилизатор. Вот. 8 часов у меня ушло, чтобы его расколупать всеми подручными средствами. Вот так вот. Сейчас буду делать, откручивать сам стабилизатор и менять втулки. Вот. Устал? Но продолжаем. Один стабилизатор открутил. Сейчас резинку достану.
Вот виновник. Он не откручивался. Здесь сейчас тоже стабилизатор откручу. Вот отсюда удобненько. И тоже поменяю резинку. Итак, по стабилизаторам. Отсюда можно еще подлезть трещоткой с этой стороны. Вон, доступ хороший, рука лезет. Гайки можно отвернуть. С помощью трещотки все нормально. Вот с этой стороны уже сложнее. Пришлось поддомкратить машину, потому что на колесах не получается. Стабилизатор маленько вытянулся. И уже более-менее можно подлезть с помощью трещотки, воротка и переходника, тройника. Вот так сидишь и крутишь. Не знаю. Дается очень непросто. Дается очень непросто все это дело. Тем более я устал, уже день прошел, ночь на дворе. Но я решил однозначно добить эту ситуацию сегодня. Будем стараться. Итак, день второй у меня. Погода хорошая, солнечная. И сегодня буду уже непосредственно менять амортизаторы. Вчера день выдался тяжелым. Одна гайка. Зато поменял 2 втулки стабилизатора. Как бы сложно это не было. Под конец дня разлетелась трещотка. Ну да ладно. Это все такое себе. Вот, я уже, как видите, подготовил, короче, автомобиль. Снял колесо, поддомкратил его. Сейчас буду откручивать непосредственно сам амортизатор и сверху опоры. Да, свет, наверное, плохо видно, но буду откручивать 2 болта здесь, освобождать шланги. И, соответственно, здесь 3 гайки откручу. Все снял. В принципе, тут 3 открутил гайки. Снизу тоже. В таком состоянии у меня амортизатор вместе с пружиной. Сейчас поставлю скобы. Вот так они выглядят. Сюда их прикручу. Пружину стяну. И откручу опорный подшипник. Приступаем. В общем, все освободил. И пружину, и опорник. Есть ведро, есть вода. Сейчас будем мыть все это дело. Я думаю, что вот так вот свободно он сюда не должен залазить. Обычно руками фиг зажмешь ты его. Одной рукой без особых усилий, я думаю, не должно быть. Так, ну ладно, приступаем к мойке. Перед установкой надо его прокачать. Я посмотрел информацию в интернете, так скажем, наглядную. Чтобы его прокачать, газомасляный амортизатор у меня, я все перед этим помыл. Надо, соответственно, нажать на шток амортизатора. Не до конца, 2-3 сантиметра было указано. То есть, ну, примерно так, можно побольше. И затем отпускать. Такую процедуру проделать надо, ну, 3-4 раза. Потом все собрать на вертикальном положении, то есть не переворачивать его, ничего. И все собирать и устанавливать. Все я сейчас прокачаю и буду собирать. Итак, все собрал. В принципе, закрутил. Так, слегка наживил, как бы чуть притянул и все. Сейчас буду совершать установку, все в обратной последовательности. Не забывайте, если кто будет заниматься такими процедурами, на самом амортизаторе написано, стоят, как его, английские буквы, буква R и L. То есть это правая сторона и левая. Вот она здесь указана.
буква R на крепление стойки стабилизатора. И вот здесь на чашке тоже она есть. То есть вот не забывайте, это очень важный момент. Все, в принципе, в обратной последовательности я ставлю за кулак, туда крепление на саму стойку. И все, закручиваем и собираем. Все, обратной последовательности прикрутил. Все, тут у меня, конечно, болт остался в этом когда-то давно. Но стяжки наши все. Стяжки это тюнинг, это круто. Серебристая хорошо смотрится. Сейчас колесо поставлю и дальше пойду. Переднюю сторону я закончил. Перехожу к задней. Заднюю левую я сделал. Вот к задней правой перехожу. Купил я, значит, опоры амортизатора Limfjorder, почитав в интернете о том, что они к нашим машинам подходят и как бы лучше. Проблема вся в этом опоре, в этой опоре получается. То, что она из-за своей конструкции плохо сделана и якобы стучит. Короче, нашел вот это, купил, рассверлил отверстие, да, то есть токарю отдал, он мне сделал, все красивенько, аккуратненько. Все, значит, буду сейчас переходить к самой замене амортизатора. Серебристый, красивый. Что сделаю? Снизу один болт, гайка на 19, и сверху 2 на 14. Все, откручиваем и меняем. В общем, заменили старый амортизатор, сняли. Вот, пришлось сильно постараться, так как гайка прикипела была. Как и все у меня в этом ролике прикипело. Все, установил я, значит, опору новую, амортизатор тоже прокачал. Соответственно, просто 3-4 раза, не доходя до конца, где-то 2-3 сантиметра. Все, сам он поднимается, все. Все, здесь прикрутил. Сейчас буду сейчас совершать установку. Все, отверстие примерил, все подходит, все хорошо. Что ж, все, приступаю, в принципе, к установке. Установил, значит, колесо собрал, все собрал. Спереди уже переобул на летнюю резину. Надеюсь, будет нормальная погода. В принципе, еще покатаюсь. Немного, так скажем, протестирую, а потом уже еще досниму. В общем, покатавшись неделю, после того, как я уже поменял амортизаторы, меня все устраивает. Наконец-то задний стук, который преследовал уже 5-й год меня, это было дело в опоре амортизатора. Я уже поменял, как вы могли видеть, я вам показал, это опора амортизатора от ваговской машины, то есть Volkswagen, по-моему, Skoda Superb, вроде что-то такое, короче. Все, нашел на просторах интернета, кто как делает, и да, это действительно помогает. Я от себя, наверное, могу порекомендовать эту опору. То, что наша, она не очень хорошего качества или как-то конструктивно сделана не очень хорошо. Именно ваговская, она топ. По ямам. Все, звуки пропали, все, теперь очень хорошо все работает. Все ямы отрабатывает и все супер. Даже, хочу сказать, наверное, даже когда покупал Мандо, амортизаторы, на тот момент, это года 2-3, наверное, я не помню точно, стоили они в 18 тысяч, чисто только амортизаторы Мандо фирма. Даже когда я их поставил, не было такого эффекта, так скажем, что они действительно целые. Наверное, уже, скорее всего, они уже и были бракованы изначально, просто я не знал, как должны работать нормальные амортизаторы, так скажем. Поэтому я восстановил вот эти, не захотел идти по этому же пути. Вот такие вот дела. Я еще сейчас сниму видео, как буду проезжать звук из машины, так скажем.
А так все в целом меня устраивает. Продолжаем, так сказать, реставрацию автомобиля. Ну, если так его можно сказать, назвать точнее, потому что уже 5-й год занимаюсь полностью восстановлением всей ходовки и так далее. Далее буду заниматься уже непосредственно кузовом, потому что есть нюансы. Также не забывайте подписаться на другие площадки, такие как Рутуб, потому что YouTube, он немного зависает и чуть-чуть не работает, так скажем. Ссылочки я оставлю в закрепленном комментарии. Пишите. Есть, конечно, в задумках, может, стрим снять. Кто-нибудь будет смотреть? Напишите в комментариях, если будете смотреть. Может, забабахаем стрим на канале. Но все, в принципе. Если есть какие-то вопросы, тоже пишите в комментариях снизу. Отвечу, стараюсь всем отвечать. Ссылочки на ВК, на Яндекс.Дзен, на Рутуб, все оставлю внизу. Всем спасибо за просмотр. Пока. Сейчас будет вставочка. Все, в принципе, как можете слышать. А этот шум бы очень сильно слышно было бы. То есть тишина в машине. Наконец-то я услышал. Я очень боялся первое время, когда я поставил амортизаторы. Я боялся услышать этот стук снова. Думал уже, все, блин, расстроюсь, нахрен все продам и все, и не буду ничем больше заниматься. То есть вот по такой дороге мы едем, по убитой, и амортизаторы хорошо себя показывают на плохой неровной дороге. Единственное, только стучит у меня электроусилитель руля, но им я тоже займусь. Я уже кое-что купил, и будем исправлять этот недуг. Я думаю, в интернете этой информации нету, как исправить вообще недуг электроусилителя, который шумит постоянно, стучит. Многие думают, в том числе и я, то, что либо карданный вал стучит, либо рейка, ну, карданчик рулевой, либо сама рейка стучит. А саму суть и проблемы я не нашел на просторах интернета, как ее исправить. То есть я думаю, что вся проблема в самом электроусилителе, но ремонта нету в интернете. Как это сделать, как его устранить? Все меняют муфту эластичную, но я тоже поменял, она у меня была хорошая, и по сути ничего не изменилось. Вот по такой дороге не очень хорошей мы едем. Как вы можете обратить внимание, она сильно плохая, но подвеска хорошо справляется, работают и пружины, и амортизаторы. Едем по какой-то заброшенной дороге. Так, ну дальше узкая, дальше уже не поедем. Испытание машины после ремонта в таких условиях. Я думаю, это правильный. Так сразу станет понятно, хорошо ли я сделал ремонт или все-таки так себе. Всем спасибо. Не забывайте подписаться. Для меня это очень важно. А также оставлять комментарии.